Студенты Гагарского гуманитарно-промышленного техникума имени Бориса Кихирипа совместно с представителями Комитета по физической культуре, молодежи и спорта администрации Гагарского района при содействии горвоенкомата провели акцию «Никто не забыт». Ребята на дому поздравили многих ветеранов войны с Днем Победы. Администрация и молодежь города Гагра поздравляют вас с наступающим праздником Днем Победы. Желаем вам крепкого здоровья, долгих лет жизни и благополучия. Спасибо вам за победу. Мы вами гордимся. Как приятно. Спасибо огромное. Знали. Спасибо. Дайте, а мы целоваться не будем. Спасибо, моя девочка. Дайте, чтобы у вас всегда мир был. Администрация и молодежь города Гагра поздравляют вас с наступающим праздником. Днем Победы. Желаем вам крепкого здоровья, долгих лет жизни и благополучия. Спасибо вам за победу. Мы вами гордимся. Спасибо. Спасибо, это вам. Спасибо большое. Спасибо. Здравствуйте, молодежь города Гагра. Поздравляю вас с наступающим Днем Победы. Желаю вам крепкого здоровья, долгих лет жизни и благополучия. Спасибо вам большое за победу. Мы вами очень гордимся. Спасибо, мама, большое. Это мы для вас старали. Апсны шагом за это. Губзеры шумазай. Апсны ямалу зигалхны. Фо. Шараши дуаха хапсны дамон чепайцат. Уважаемый ветеран Светлана Георгиевна, администрация молодежи города Гагра поздравляет вас с наступающим праздником Днем Победы. Желаем вам крепкого здоровья, долгих лет жизни и благополучия. Спасибо вам за победу. Мы вами гордимся. Спасибо огромное. Это вам. Дай Бог, у нас такой... Мы хотим, если вы передадите, хотим его поздравить. Да, передадим. Уважаемый Артем Сергеевич, мы поздравляем его администрации молодежи города Гагра с Днем Победы. Наставляющий Днем Победы, рады, желаем спасибо. Крепкого здоровья, всего самого лучшего. Спасибо ему и спасибо им за победу, и мы очень гордимся. Спасибо, спасибо большое. Администрация и молодежь города Гагра поздравляют вас с наступающим праздником Днем Победы. Желаем спасибо. Вам крепкого здоровья, долгих лет жизни и благополучия. Спасибо, спасибо вам за победу, мы вами гордимся. Спасибо огромное. Это вам.